Все, так что всем пока, меня все увидели, я рад этому факту. В общем, закончили, спокойной ночи, пошли кушать. Нет, стоп, от кашля. Заново. Один известный мудрец, йог, у него была аптека, к нему пришел посетитель и спрашивает: скажи, пожалуйста, а что на входе за человек такой обнимает столб с вытрященными глазами? Да ничего страшного, говорит он, это мой клиент, он попросил таблетки от кашля, и я дал ему слабительное. Как слабительное? Неужели это ему поможет? Конечно, разве ты не видишь, он теперь вряд ли когда-нибудь кашлянет и чихнет. В чем суть данной истории? А суть в том, что в нашем мире мы всегда ищем счастье не там, где оно есть. Мы всегда находим причины всех обстоятельств, всех событий, которые с нами происходят во внешнем мире. Искать нужно всегда внутри. То есть и суть всего, что всех проблем, которые с нами происходят, идут изнутри. И наш мир, к сожалению, и все мы почему-то ищем причины вовне. И банальный пример конкретный, который со мной недавно произошел, и который наверняка покажет, еще раз продемонстрирует то, что мы ищем не там, где надо. То есть я немножечко простудился, простыл. У нас в клубе перешли, как говорится, на летнюю вентиляцию, и вдруг, как обычно, у нас май начался прохладцей, скажем так. У нас похолодало, а вентиляция на летний режим, так и осталась в летнем режиме работать, то есть было холодно в зале. В результате несколько дней в таком режиме я немножечко подпростыл, горло заболело и так далее. То есть причина, казалось бы, в чем? В вентиляции. Все логично, правильно? То есть похолодало, вентиляция, иммунитет, все, я чуть-чуть приболел. Но на самом деле для меня причина была в другом. Я причину увидел в том, что, оказывается, в течение уже месяца, наверное, я не пью витаминов дополнительно. Они у меня закончились. И плюс ко всему я тренируюсь достаточно интенсивно в этот период. И в результате какой-то внешний стресс, внешний фактор сказал мне о том, что: Сережа, аккуратней, твой иммунитет на, скажем так, низком уровне, он сейчас не на высоте, поэтому нужно увеличить количество витаминов с тем, чтобы повысить свою иммунную систему. Наверняка мало людей придут к такому выводу, а просто уберут, скажем так, вентиляцию, кондей в своей жизни, и вроде как бы все хорошо, они не болеют. Но на самом деле потом они будут болеть и от любого чиха из страны, и будут бояться любых внешних каких-либо стрессовых факторов в результате того, что не видят истинную причину того, что происходит в их жизни. На примере иммунной системы я четко вам показал, что причина всегда внутри, не снаружи. Так что ищите причину внутри себя, работайте с собой, совершенствуйтесь, и в вашей жизни будет гораздо больше моментов для искреннего счастья и наслаждения. Всем удачи, всем пока.